России тоже ковбои есть. А нам все ковбои. На поляне у реки селедку рыбаки, сизаки кинули в траву, ловят щуку и плотву. Почему на берегу? Да потому что дирижеру пофигу, лишь рукой махнул, извольте, где хотите, ля-бемольте, да за такую, за зарплату, как еще играть сонату. Три-татушки, три-та-та, сраматушки, срамота, не влезай, убьет чудила, ну, конечно, в лес убила. Следом лезет бармот с криком «Всех не перебьет!» Что бы там ни говорили, несгибаемый народ без особенных причин Коля Васю замочил, ну а Колю замочил Григорий, поддержал его почин, и в деревне благодать Коли с Васей не видать, не беда, тебе дивида, ерунда, тебе дивида. Запалили хату с пьяну, сидят по барабану. Стол покуда не горит, а портвишок уже разлит. И соседи тоже не плачут, на заваленке судачат. Хорошо горит, примета, значит, жарким будет лето. Лишь один трезвый житель приволок огнетушитель. Да не тряси его, постой, ты же видишь, он пустой. Ну, он же написано на нем, да гори оно огнем. И горела хата ярко, летом, правду, было жарко. Ворон каркнул «Nevermore». Продолжаем разговор. Березовский, говорят, в нашей речке всыпал яд. Нам-то пофигу, конечно, но какой, однако, гад! Наши речки не погань, тем засыпь, а не в Кубань. Сам-то сдрыснул за бугор. Продолжаем разговор. Мы и пашем, мы и сеем, мы ж не Конго, мы ж Россия. Правда, можем не пахать и не сеять, нам плевать. Наплевать нам на козьбу, наплевать на молодьбу, на людей, зверей и пташек, всех видали мы в гробу. Можем даже лично плюнуть на... Не, ну здесь кончается слюна. Есть таксисты, пофигисты, пофигисты, футболисты, пофигисты, моряки, пофигисты, скорняки. И что особенно отрадно, пофигисты, взрывники. Но только вот среди чекистов очень мало пофигистов, потому что, ну что сказать, надо родину спасать. 3 недели кран течет, слесарь фишку не сечет, водку пьет, ворон считает, у него переучет. Кран чинить я сам могу, но кран мне этот пофигу. И нет от этого лекарства, и давно идет молва, что в нашем царстве, государстве, пофигень растет трава. Пофигень трава растет, эманацию дает.
кто эманацию выдыхал, тот ты пофигистом стал. И растет она везде, и в Калуге, и в Орле, и в тайге, и в Заполярье, говорят, даже в Кремле, говорят, она везде, но я не верю ерунде. Гуси-гуси, гу-гу-гу, не, га-га-га, та, пофигу. Спасибо, Юрий! География нашего ковбойского дилижанса очень широкая. У нас сегодня есть ковбои из Башкирии. Это Виктор Кузьменко.